Так, ну что, можно сказать, мы в эфире, наверное, уже. Время-то уже 01, наверное, в эфире. Всех приветствую. На связи Владислав Утушкин, не Утюшкин, не Утушкин, а именно Утушкин. Я сегодня вам буду рассказывать вместе с моим партнером Романом Пищуловым про лаунчпад, что это за зверь такой, потому что есть ощущение, что вы ничего не понимаете, наверное, будет слишком сказать. Что-то понимаете, что-то нет. Но вот сегодня надо пояснить. Именно про наш лаунчпад пойдет речь, про лаунчпад MDAO Maker в рамках экосистемы MDAO. Будем сегодня об этом рассказывать, даже презентация у меня для вас есть. Я ее сейчас включу, а вы пока усаживайтесь поудобнее, лучше всего взять какой-нибудь блокнотик, чтобы можно было что-то записать. Вот. И мы обо всем сегодня поговорим. Ром, приветствую тебя. Вот. Рад. Привет, Влад, привет, дорогое сообщество. Давно меня не было в эфире. Спасибо, что позвали. Так, ну поехали. Рома – это мое альтер-эго. Вот, если посмотрите. Погнали. Так, значит, включаю презентацию. Сейчас еще и демонстрацию экрана вам включу, чтобы вам ее тоже было видно. Значит, так, все включил. Значит, принцип работы лаунчпадов. Ром, давай, наверное, тебе передам слово. Здесь есть табличка вот эта вот интересная. Как формируются этапы проектов во время фандрайзинга. Вот, разберем. Да, просто хочется, наверное, начать с того, что для того, чтобы понять, что такое лаунчпад и что такое там public sale, наверное, нужно там вкратце просто понимать для себя просто высокоуровнево, как происходит вообще фандрайзинг всех проектов. Я вот сейчас взял пример, на самом деле, токеномику проекта Aeva, такая еще небольшая дополнительная интеграция получилась. Вот, просто у них мне очень нравится, как она у них структурирована, и на их примере просто хочу объяснить, как финансируется проект. У проекта, как правило, есть какая-то пресид-история. Обычно эту пресид-историю, пресид-инвестиции делают либо кофаундеры, это те, кто собираются вместе и делают проект, они обычно вносят там первые деньги, либо привлекают какого-то ангела, не обязательно там публичного человека, но по большому счету этих средств должно хватить для того, чтобы сформировать команду полноценную в дальнейшем для разработки, сделать так, чтобы вышла какая-нибудь MVP-версия, и структурировать уже основной seed-раунд, привлечь уже основные там деньги для развития проекта. Дальше следующим этапом как раз идет seed, и многие проекты делят его на несколько подэтапов. То есть, например, проводят какой-нибудь стратегический раунд, проводят какой-нибудь там seed раунд 1, seed раунд 2. Что это значит? Они между собой делают классификацию инвесторов. Например, по самой выгодной цене пускают фонды, типа, например, Tier 1, какие-нибудь мощные крупные фонды. А потом на следующем этапе пускают стратегические различные пулы. Это могут быть большие крупные сообщества, вот кем мы с вами, да, по большому счету являемся. Это могут быть какие-то блогеры, инфлюенсеры, либо, например, какие-то небольшие фонды, какие-то маленькие, да, там семейные фонды, там family офисы. То есть то, что даст результат, даст дополнительную информационную поддержку. И еще какой-нибудь раунд, там, например, проводит для инфлюенсеров отдельный, например, или отдельный для блогеров. Иногда разделяют, там, часть делают для традиционных фондов, seed раунд делят, а часть делят для привлечения от криптофондов. И вот сразу же после seed раунда есть такая графа почти у всех проектов, это так называемое IDO, либо IEO. Значит, проводят его, как правило, на площадках, на специализированных. Из самых популярных, вы, наверное, там знаете, есть CoinList, популярный DAO Maker, Polkastarter, и там подобные с ним. Либо проводят IEO на биржах. IEO на биржах – это когда, я знаю, многие из вас наверняка там на Binance участвовали, когда вы держите токен BNB, стейкаете, не стейкаете, а по сути замораживаете его, и биржа вам начисляет, дает возможность купить какое-то количество токенов вот по этой цене. Поэтому, каждый раз, когда вы видите, например, информацию о листинге
какого-то проекта на бирже и хотите в первый же день там купить выгоднее всех, вот, скорее всего, у вас это не получится, потому что там в первую свечку залетают, ну, во-первых, боты, и маркетмейкеры залетают, они сразу же делают объем, цена очень сильно поднимается. Ну и, как правило, зарабатывают на этом листинге в первую очередь те, кто купил эти токены до листинга, либо в стратегическом раунде, либо выиграли аллокацию на площадке на лаунчпаде. То есть вот таким вот образом структурируется вообще этап фандрайзинга у любого проекта плюс-минус. На что нужно обращать здесь внимание? Ну, обращать внимание нужно на, во-первых, периоды вестинга и периоды локапа. Там у нас дальше есть слайд подготовленный про эту тему, там мы более подробно расскажем, на что нужно обращать внимание. Ну и на цены, соответственно. Вот если вы посмотрите, вы увидите, что цена на пресид раунде, она 2 цента, а цена на IDO уже 10 центов. То есть, по большому счету, в 5 раз цена выше на IDO, на лаунчпаде. А когда проект залистится, ну, сами знаете, как это происходит. Происходит листинг, происходит, там, не знаю, 5-10 иксов в среднем. И, соответственно, цена там дорастает до $1. Так вот, наша с вами задача, по большому счету, оказываться вот в этих этапах. И чем выше мы будем, тем, соответственно, как бы интереснее цена будет для нас, для покупки этих токенов через наш лаунчпад. Ну, я на самом деле даже лаунчпадом это сложно назвать, потому что это не совсем лаунчпад. Мы там ввели новую историю на рынке. Это такой некий там wallet offering, мы его так называем у себя внутри. Возможно, даже какое-то позиционирование слегка там в будущем поменяем. Но пока просто всем понятно, что там лаунчпад – это лаунчпад. Значит, можно купить токены до листинга, до того, как они станут рыночными, до того, как они будут торговаться. Ну, можем, в принципе, Влад, наверное, дальше, да? Здесь, потому что так рассказал. Угу. Значит, здесь небольшая просто статистика. Мы там после эфира, Влад у тебя, может, в канале скинет ссылочку на вот этот ресурс. Там ребята в дизайне не указали. Ну, можно там подробно посмотреть по каждому лаунчпаду, какой был ROI от проектов. Давай следующий, там следующий будет более понятный. Ну, здесь вот просто привел пример одного лаунчпада, где проводится IDO, это DAO Maker, и, значит, Binance Launchpad, это где проводится IO на бирже. Вот можно посмотреть просто на результаты проектов, то есть у всех, по сути, была возможность там хотя бы на 100, на 150, там, иногда даже там на 500, на $1000 прикупить эти проекты. Значит, какие там есть графы? Вот видите, самая последняя графа – это как раз attach ROI. Это, по сути, сколько в пике монета принесла инвесторам, которые зашли именно по цене IDO. То есть я даже не говорю про seed раунд, про фонды. Ну, все вы, да, видели, наверное, как листился на Alice проект, так называемый, да. Все вы наверняка следили за тем, как Axie Infinity выходил на лаунчпаде. И вот на второй строчке, кстати, есть Matic, который уже всем знаком как полноценный там структурный проект, а когда-то это было просто очередное как бы IO на платформе. Вот. Понятное дело, очевидно, что, конечно же, мы там не каждый день не натыкаемся на такие проекты, как Matic, вот, и это нормально, потому что если бы все проекты были бы такими, как Matic или как Axie Infinity, ну, тогда бы, наверное, рынка бы не существовало. То есть, по большому счету, это, если посмотреть так высокоуровнево, это такое большое казино. Повезло, зашли в проект, получили аллокацию, там, получили, значит, токены, дальше на листинге там часть их продали, с лихвой отбили инвестиции, еще какая-то часть у вас там в вестинге. Как сделать так, чтобы это было не казино? Ну, здесь нужно изучать. Здесь нужно смотреть конкретно проекты, в которые вы заходите. Ну, и об этом у нас тоже там дальше есть в презентации. Так, ну что, давай дальше я, наверное, расскажу, как заходить. Да, здесь так, в свободной форме там добавим от себя по пару слов. Ну, тем более, что я об этом, по сути, постоянно в канале пишу. Вот здесь еще раз вот в этот слайд добавили эту историю. Вот. Как заходить в подобные селлы, на что стоит обращать внимание. Миллион раз писал, что всей котлетой никуда мы не влетаем, с двух ног в кисель не прыгаем, используем не более 20% от портфеля для таких инвестиций. Это не про одну позицию говорю, это вообще там, то есть 20% от портфеля выделили на историю с IDO и играемся. Вот, больше не трогаем. Поэтому используйте не более 20%
10% от портфеля для таких инвестиций. Вот, заходите в проекты только после собственного глубокого исследования, кто бы что вам не рассказывал, как бы это все дело не преподносилось, какой бы этот проект вам ни казался, надо его что изучить. Мы в проект заходим не потому, что он красиво называется, не потому, что про него рассказал какой-то блогер, не исключительно только на основании собственных исследований. Зашли, разобрали проект, потрудились прочитать белую книгу, если она у них есть, потрудились пообщаться с сообществом, если оно имеется уже на этой стадии. То есть, естественно, нужно проводить свой собственный анализ. Как говорится, Dior, да? Do your own research, проводите собственный анализ. Вот. И это, кстати, очень важная вещь, потому что вот даже наблюдая за сообществом, которое есть, очень часто вы запрыгиваете непонятно куда, стоит написать. Можно написать в канале про любой токен, непонятно, как его обозвать, и появятся люди, которые его обязательно купят. Вот. Так делать не надо. В проекты мы заходим только после глубокого изучения этих проектов. И опять же, кто бы что ни говорил, какой бы блогер, что бы вам ни рассказывал, только после того, как вы сами все изучили, все потрогали, можно заходить. Естественно, когда вы заходите, нужно учитывать вестинг, локап периоды, потому что это все очень важно, это дальше будет влиять на экономику. Потрудитесь в токеномике, изучите именно период вестинга, период локапов, когда какой раунд будет размораживаться, чтобы вам понимать общую картину движения, потому что не мне вам рассказывать, уже опять же на эту тему сказано, как влияют разморозки токенов в определенный период, что происходит с токеном в этот период. Поэтому, когда вы заходите в какой-либо проект, вы должны сразу эту стратегию у себя в голове заложить. Когда мне, вот я захожу, когда мне приблизительно из него лучше всего будет выйти, какие будут вестинги, какие локапы я должен учитывать. То есть это все обязательно для себя надо пометить. Вот многие залетают в проект, а потом только задают себе вопрос, а когда я получу токены? А ему говорят, что токены ты получишь, друг мой, в течение 4 лет. Вот. Или там через 5 лет. Такие проекты тоже есть, поэтому нужно обязательно это изучать. Вот. И обязательно изучите практическое применение токена, изучите продукт, какой продукт, на какой стадии, что от него можно ожидать, потому что иногда там не стоит вестись на вот этот хайп, там вот этой свечки первоочередной, там быстрее слить хоть что-то, что мне уже вышло из вестинга, разблокировалось. То есть, соответственно, нужно всегда смотреть на продукт, на проект, что он из себя представляет, и когда мне лучше будет из этого проекта выйти или наоборот, после того, как его сильно разгрузят, после первой вот этой как раз свечи, добрать этот проект. Для этого нужно понимать, что фундаментально, что из себя представляет проект. Если вы этого не понимаете, смысла покупать токены нет никакого. Вот. Некоторые, я слышал, покупают токены из-за того, что так зовут детей или еще кого-то, или название нравится. Вот это не про это. Перед окончательным выбором нужно понимать, что это за проект, что он делает. Дальше, значит, что у нас тут дальше? Значит, как строится работа MarsDAO? Вообще по поиску этих проектов это отдельная история. Добавлю тоже один момент. Давай. Мы эти слайды тоже делаем там на основании, правильно вот говорит, комментариев там и сообщества. Очень часто есть такой популярный вопрос, то что типа лаунчпады все. Да? Ну, многие так считают, что лаунчпады это все. Уже как бы нет иксов таких сумасшедших. Я просто хочу объяснить, ну, многие из вас понимают, некоторые не понимают, что рынок это все-таки штука такая цикличная. То есть почему сейчас важно искать такие гемы, проекты, именно сейчас покупать? Потому что у вас гораздо больше возможностей эту аллокацию получить. Потому что, ну, как бы, если рынок бычий, все летит, вспомните эти лаунчпады, у вас там раз из 10 проектов появляется возможность купить токен, потому что, ну, все активны. Сейчас, как бы, активность, она минимальная, но вы можете получить заранее токены проекта и попасть просто, вам может просто повезти, вы можете попасть в следующий цикл уже роста проекта. Поэтому я считаю... И здесь у тебя появляется возможность в любом лаунчпаде купить проект, ну, купить токен проекта до листинга, то есть по заведомо цене, которая ниже, чем будет на листинге. Да. Но мне кажется, глупо это не делать. Естественно, есть примеры проектов, которые там на листинге разваливаются, там улетают куда-то не туда. Но говорю, это как вот почему называется там пассивные инвестиции? Потому что ты зерна раскидываешь, как говорится, есть время разбрасывать камни, есть время собирать камни. То есть понятно, что не каждый проект
будет стрелять, но для этого нужно проводить много работы. Вот так, об этой работе как раз вот на следующем слайде я расскажу. То есть здесь все проекты не просто так появляются сами по себе из-за того, что у нас глаза красивые, вот, а из-за того, что работы проводится много. И вот как строится работа MarsDAO, то есть МДАО внутри. У нас есть отдел бизнес-развития, который занимается вот поиском таких проектов, проводит первичный скоринг. Это не просто там типа, ребята, здравствуйте, мы вот такой-то проект хотим на Launchpad. Мы говорим, окей, конечно же. У нас есть уже, слава богу, есть уже большой пайплайн из этих проектов. Некоторые в ожидании, некоторые там переживают то, что мы с ними не выходим на связь или еще как-то. Почему? Потому что все очень глубоко анализируется, то есть рассматривается, то есть все, команда, возможности этой команды, токеномики. И только если проект нам самим отзывается, то есть, например, когда мы сами себя говорим, ничего вообще, у нас нет левых проектов, то есть только те проекты, в которые мы сами готовы инвестировать собственный ресурс. Естественно, ты хочешь дать сообществу этот проект, чтобы у сообщества тоже появилась не оскомина, а появилась улыбка от того, что появляются такие проекты. Добрая улыбка, улыбка счастья, когда сообщество способно заработать с помощью этого проекта. Поэтому сформирован целый отдел, который занимается поиском постоянной коммуникации. Благо сейчас уже в этот пайплайн и уже не только с помощью наших сил наливаются проекты, уже какая-то молва пошла, уже проекты сами выходят. То есть уже появляется и такой фильтр, который выстроен перед этим для того, чтобы не с каждым взаимодействовать. В общем, огромный труд проводится. То есть более-менее можно, как бы до конца нельзя говорить, как говорится, вот помните предыдущий слайд, я сказал, что только на основании собственного изучения. Но здесь можно галочку все равно себе поставить, потому что здесь проекты не падают с неба, они реально анализируются. И абы какого проекта у нас в Launchpad не появится. Вот. Отдел аналитики изучает проект. Отдел аналитики у нас довольно-таки хороший, там кто есть в ТМ-клубе, уже поняли, что за отдел аналитики. То есть ребята реально, которые каждый день просматривают огромное количество проектов, у них уже сформирована насмотренность. И уже не то, что насмотренность сформирована. Самое крутое в отделе аналитики – это сформированы кейсы поведения проектов. То есть уже большой взгляд на то, как вел себя, например, похожий проект или проект с похожей токеномикой, какие у него уже были паттерны поведения. То есть вот это все анализируется. Как проект будет себя в будущем вести, тоже очень интересно. Потом юридический отдел, который фиксирует все договоренности. То есть это не просто так же происходит, типа, ребята, дайте нам токены свои, мы их там в Launchpad засунем. Нет, это огромное количество часов работы юристов, которые общаются с этим проектом, фиксируют эти договоренности для того, чтобы все не поплыло в последний момент, потому что у проектов есть вестинги, вот, которые нужно отслеживать для того, чтобы эти токены в дальнейшем получить от проекта, а не просто дать ему ресурс. Поэтому это большой труд. То есть отдел аналитики трудится, отдел бизнес-развития трудится, юридический отдел трудится для того, чтобы проект появился у нас в МДАО Maker. И дальше только проект размещается на ИВО в площадке МДАО Maker. ИВО все знают, что такое есть IDO, IEO. IDO – это Initial Decentralized Offering. IEO – это что там? Initial Exchange. Как там? Exchange, да? Offering – это когда на биржах проходит. И вот у нас появилась новая такая веха, которая называется ИВО, это Initial Wallet Offering, когда внутри кошелька проходит это распределение. Вот, штука в мире, наверное, ну, не могу сказать, что мы единственные. Я видел, там в Японии есть кошелек, который тоже внутри ИВОшки проводит. Но в целом мы такие законодатели моды. Это удобно. Почему удобно, это я уже дальше расскажу. Это нормальный взгляд. Вот, например, по мне вообще самые удобные так называемые IDO, ну, IEO они называются, вот, на бирже удобно. Почему? Потому что у меня там и активы хранятся, мне удобно все это дело контролировать. А здесь в кошельке еще более удобнее, потому что у меня нету заградительного барьера, все в моей только ответственности находится. То есть, если вы знаете, там на централизованных биржах немножко не в моей ответственности все находится. И это все находится в ответственности дяденьки, который владеет этой биржей. Поэтому здесь еще удобнее. Ну и начисление токенов согласно вестингу. Вот все этапы нужно отслеживать. Для этого все создается, работает команда. Для того, чтобы добыть вот этот каждый проект,
на ранней стадии. Недаром вот вы все говорите, как находить проекты до листинга. Вот, пожалуйста, механизм. Не просто как находить, а как и заходить. И проект уже в преданализе находится, уже проанализировали, люди поработали. Все вам на блюдечке преподнесли. Ребята, используйте. Вот. Да. Но по этим идешкам, которые вот проходили, видно, что не хватает вовлеченности во все это. Ну, может, вы что-то не понимаете, я не знаю. Но на самом деле я вам скажу такую тайну, может быть, она для вас тайной будет. Чем больше вовлечения сообщества, тем интереснее проекты. То есть если мы будем с вами, не если, а когда мы будем с вами более вовлеченно относиться к таким вещам, пожирать все это, потому что это реально, ну, большой задел такой, то есть сиди, попробуй, сам найди такие проекты, вряд ли получится. То есть здесь много труда вложено, а вовлечения не хватает. А чем больше вовлечения у нас будет, тем более интереснее проекты будут заходить. Другого уровня, другого эшелона, с другими фондами, с другой дорожной картой в дальнейшем. То есть проекты будут развиваться. Я не говорю, что вот те проекты, которые мы сегодня находим, они там какие-то не такие. Все проекты, которые вот сейчас появились, уже вышли у нас на MDAO Maker, все проекты сильные. Те проекты, которые мы проголосовали своим собственным рублем. То есть мы себе сказали прежде всего, что мы готовы в них инвестировать. Поэтому дальше все-таки мы ждем от вас вот вовлечения полноценного. Ром, ты хочешь добавить что-то на это? Да, я еще добавлю такое интересное просто наблюдение из наших трудовых будней. Собственно, вот сейчас такой период, да, ну, чувствуется, что все равно рынок подсел, и мы там общаемся со многими ребятами, которые сейчас находятся на этапе фандрайзинга по проектам, и ликвидность стала, ну, дороже. То есть если раньше фонд был готов там 250-300 тысяч легко дать в проект, то сейчас они дают там 50-75. Почему есть такое понятие, да, дорогой ликвидности? Это значит, что фонд на самом деле может сейчас просто на низе рынка купить просто ликвидные активы, там, тот же самый эфир, там, и продать там 150-200% без локапов там, через полгода, через год. Поэтому ликвидность на рынке становится как бы дорогая. И мы как бы заметили эту тенденцию, общаясь там с ребятами, вообще с рынком взаимодействия, заметили эту тенденцию и увидели возможность в этом. Возможность следующая. Проекты, в которые инвестируют фонды, очень крупные фонды, Tier 1, там Animoca Brands, там Binance Labs, там Sequoia, Anderson и прочее, они все начали активно идти на диалог. Потому что ну, ликвидность стала дорогая, ее тяжелее стало немножечко найти, поэтому они начали активно идти на диалог. И сейчас предпочтение есть, у всех почти появился такой раунд, это некий стратегический раунд, это предпочтение большому комьюнити. То есть если у вас есть большое комьюнити, там в России, в СНГ, там где-то в мире, в другой стране, вам могут дать аллокацию по там, специальной цене, если вы распределите ее ровным слоем по комьюнити. То есть проектам сейчас это очень интересно. Если раньше как бы мы сами да, искали там проекты, вот, работал отдел бизнес-развития, в том числе и мы этим занимались плотненько, вот, то сейчас уже есть еще и входящий трафик, что тоже хорошо. Все смотрят, все наблюдают за активностью, за тем, как проходят наши предыдущие сейлы. Я не могу сказать, что у нас слабая активность, у нас были ошибки, да, первых двух сейлов, мы сами их допустили, мы дали маленькое количество выигрышных билетиков, то есть их можно там чуть больше давать, потому что людей, которых хотят купить аллокации, их гораздо больше. Вот пишут, там порядка 7 тысяч человек регистрируются в каждый, точнее, 7 миллионов Марс регистрируются, и все пишут, а у меня просто не выпал билетик, я бы оплатил. Вот, то есть мы чуть-чуть сейчас там немножко изменим лотерею, там следующий проект, вот он выйдет уже такой более адаптированный, скажем так, под текущие там реалии, под наше вовлечение. Вот, говоря про вовлечение сообщества, здесь вопрос даже не ланчпада, это в принципе вопрос всего того, что происходит у нас внутри. Потому что мы стали таким неким хабом, мы являемся такой связью проекта международного с комьюнити России и СНГ, который мы можем дать. И это партнерство, оно на самом деле двухстороннее, потому что мы еще получаем кросс-промо, кросс-маркетинг. У нас сейчас уже список этих партнеров, там десятки, да, там скоро будут сотни. И представляете, каждое наше какое-то нововведение, анонс запуска нового какого-то продукта. Это все взаимодействие с этими проектами, это информационная поддержка, все охотно соглашаются, делают посты поддержки. Мы растем по аудитории, растем по количеству держателей. Вот. И тут просто одно нужно понять, чем больше будет вовлечения, тем успешнее и интереснее будут проекты, партнершипы, листинги, интересы централизованных бирж и так далее.
Все верно, да. Все верно. Например, когда мы запускали тот же самый MDAO Maker, всех партнеров, с которым был партнершип стейкинг, попросили об анонсе, все спокойно сделали в своем там твиттере, а у нас их из серии там 10. А когда будет сотни, это уже совершенно другая пьеса. Вот. А к этому мы идем. Да, это социальный капитал некий такой, который не только аудитория, еще взаимодействие, партнерство, это то, чем сейчас будем плотно заниматься. Ну и в целом это довольно-таки ценно находить аллокации. Говорю, в одну кепку это не получится. То есть, ну, следующий проект увидите потом анонс, вы увидите, какие там инвесторы, вот, все поймете. Да. Ну, тоже надо отдать должное, сказать спасибо вам. То есть без вас бы это тоже не получилось. Все-таки результат, который у нас есть по тем проектам, которые уже вышли на MDAO Maker, он хороший, достаточно. На таком рынке вообще прекрасный. Поэтому и проект такого уровня удалось затянуть. То есть все там, ну, последующие проекты вы просто увидите, насколько они интересные. И все сами поймете. Поехали дальше. Что такое ИВО? Еще разочек расскажу, чтобы закрепить у вас в голове. Рассказываю на пальцах, вот, чтобы было понятно. Вот что это такое? Вот на первом слайде Рома показывал распределение токенов. Да? Там есть, соответственно, seed раунд, pre-seed, есть так называемый IDO. На самом деле это такой так называемый публичный тоже уже сейл начинается у проекта. И проект предоставляет площадкам, на самом деле, у которых есть аудитория, определенное количество своих токенов, чтобы они этой аудитории эти токены раздали, продали, еще что-то сделали. И вот так появилась вот эта индустрия целая, так называемых лаунчпадов. Назывались они по-разному. IDO – это когда там после этой площадки сразу на децентрализованную биржу отправляются активы в торги. EO, это который вот на Binance, Launchpad, на том же самом, который вы уже знакомы, проводится, там холдируешь определенное количество BNB, допустим, на Bybit сейчас очень хорошие тоже EO-шки проходят. А мы завели, по сути, новую историю, которую назвали IVO. Что это такое? Initial Wallet Offering. Почему? Почему? Там дальше слайд тоже будет. Но тема простая. В кошельке сейчас, вот, который у нас есть в Телеграме, Mars DAO Wallet, большое количество пользователей. Они там хранят ресурс свой, обменивают этот ресурс, выводят на карты, пользуются бриджом USDT перекидывать. На самом деле очень удобный механизм. Я вообще только этим бриджом стал пользоваться сам, если мне надо что-то очень быстро сделать. Это реально так. У нас там есть всякие интересные истории с секретами, там большой функционал. И то есть штука такая, которая... Плюс еще я аирдропы регулярно делаю в каналах, мы все там делаем. И, соответственно, появляется аудитория. Этой аудитории сейчас довольно-таки много. Почему бы все вместе не объединить, чтобы не городить там дополнительные площадки, сделать такую полезную штуку, чтобы мне прям... На самом деле там мысль была простая. Как сделать так, чтобы пользователю было просто. Вот сейчас, вот, когда вы заходите на тот же самый IDO, какой-нибудь Launchpad, возьмите там Polkastarter, подключи туда кошелек, купи там где-то актив, настрой правильно сеть. Короче, целый гемор – это немного не про Mass Adoption. Здесь про Mass Adoption. Заходишь в Telegram, одной кнопкой тебе заводится этот кошелек в Телеграме. Там прям можно купить актив, который ты, по сути, должен держать для того, чтобы получить возможность выиграть аллокацию. Это MDAO. Там все внутри покупается причем через децентрализованную биржу, то есть максимально безопасно и максимально просто, все это там одной кнопкой. Поэтому для того, чтобы не городить, короче, лишний огород, сделана была такая штука. Она прорывная, я уверен, что сейчас вот начнется эта эра ИВО, потому что кошельки уже обросли пользователям. Я уверен, что сейчас мы увидим ИВО внутри Trust Wallet, внутри MetaMask, внутри других кошельков. Ну, все будут знать, хотя бы мы с вами узким кругом, что мы это сделали раньше. Вот, это приятно. Это, безусловно, приятно. Вот, поэтому называется ИВО Initial Wallet Offering, то есть когда вот этот токен запускается с помощью продаж внутри кошелька. Почему его лучше, чем IDO, я уже, по сути, вам рассказал, но на самом деле все сводится к удобству. Все под рукой, у вас и хранение, и возможность купить, продать активы внутри кошелька, все есть. Вот, многофункциональность полнейшая.
широкая аудитория, которая у нас уже есть, и она будет увеличиваться как и за счет функционала, который уже есть в кошельке, так и за счет того же самого лаунчпада, который там сделал. То есть и получается вин-вин такой, с двух сторон аудитория заходит и дальше выбирает, что ей интересно. Функционал кошелька будет добавляться, кошелек скоро будет можно будет через Wallet Connect приконнектить к DEX, то есть это будет полноценный такой рабочий инструмент, который очень удобен, в отличие от всего того, что представляется на рынке. Вот. Участники аллокации получают токены внутри кошелька, то есть не надо голову ломать, не надо клеймить ничего, то есть я не знаю, сталкивались вы, не сталкивались, я там вот видел в сообществе, в чатах, люди там выиграли какую-то аллокацию, он вовремя не пришел ее заклеймить, все, до свидания, проехали с этим делом, то есть где-то там, вот просто даже вот наблюдая вот за работой наших даже аналитиков, все время нужно изыскать где-то ноутбук, добежать до ноутбука, открыть, вовремя заклеймить эту алоку. То есть это все неудобно. Я вот помню, как Рома там носился по Дубаю, там, когда ноутбук садится, а он говорит, мне надо поучаствовать в IDO, сейчас я этот ноутбук открою, мне надо вот 5 минут. И то есть это такая история, специфичная очень. Здесь намного удобнее все это. Плюс, если в рамках сообщества говорить MDAO, это очень полезный инструмент, который мы создали. Это полноценная дефляционная модель токена MDAO. Вот об этом можно чуть позже тоже поговорить. Серьезная, причем дефляционная модель. Рома вот подробнее расскажет о циферках, они вам всем, я уверен, понравятся. Ну и сегодня во время этого эфира будет еще очень интересный сейшн, который вам тоже понравится. Так что не отваливайтесь, давайте дальше, сейчас будет очень много интересного. Значит, преимущества MDAO Maker какие? Удобный, привычный интерфейс для тех, кто Mars DAO Wallet пользуется. Вот, доступность информации, там сайтик сделали отдельный под MDAO Maker, где просто можно всю информацию посмотреть. И все это можно прямо с кошелька перейти, все это еще и в боте есть, дублируется, ну уж просто проще некуда. Вот, удобное хранение токенов MDAO, не надо что придумывать, храни MDAO, храни USDT, храни BNB, храни биток, то есть это все есть в кошельке, очень удобно им пользуется. Отсутствие блокировки токенов MDAO для участия в проектах, то есть если где-то вы там участвуете, нужно подморозить, планы на жизнь поменялись, тебе, например, аллокация в приоритет не встала, в приоритет встала покупка детской коляски, ну там образно, не знаю чего, памперсов, еще какой-нибудь штуки, там цветов жене, пожалуйста, то есть всегда можешь из этой штуки выйти, то есть не надо ничего там где-то морозить, блокировать, то есть окей, вышел, пошел делать свои дела, не нужно тебе это заморачиваться. Быстрая оплата аллокации, то есть одной кнопкой не надо тоже ничего придумывать, то есть максимально просто все с мыслями о вас, по сути, рождено, вот, поэтому продукт хороший, надо пользоваться. Ну и плюс получение токенов проекта на баланс с Mars DAO Wallet. Все токены прилетают на баланс кошелька, можно дальше их оттуда выводить куда угодно. Плюс в ближайшее время Mars DAO Wallet обновится, вы сможете свои собственные кошельки туда импортировать, забирать приватники. То есть это все вот добавлять любой токен, это все вот в обновлениях. Это большой такой продукт, который мы делаем, который в дальнейшем будет не только в Телеграме, но и в других мессенджерах, но это я уже там не буду рассказывать, забегать вперед, но там дорожная карта очень большая, поэтому пользуйтесь, продукт реально хороший, за него вообще не стыдно ни разу. Да, есть косяки там по старту с количеством билетов, еще с чем-то, но это все правится в режиме реального времени, потому что в отличие там, может, от других сообществ, мы свою аудиторию привыкли слышать, слушать, читать, всякое разное, приятное и неприятное, и нормально воспринимать. Тоже уже научились и работать над этим, и над своими ошибками работать, поэтому только вперед, как говорится. Дорогу осилит идущий. На данный момент вот этот слайд, который сейчас здесь есть, он уже устаревший на самом деле, это я точно знаю. Вот здесь, вот здесь под звездочкой написано, что данные на 8 августа. На самом деле сейчас уже эти данные другие совершенно. А вот по количеству пользователей у нас там уже больше 30 тысяч пользователей в кошельке. Сожжено уже больше 200 тысяч MDAO. Вот. Транзакций за время работы уже тоже больше, все вылетело за эти пределы. Функциональные возможности сейчас они еще и увеличиваются, это я еще не про все рассказал. То есть Mars DAO Wallet – это полноценный такой
инструментик внутри экосистемы, серьезный инструментик, вот Рома там дальше будет рассказывать, какое влияние большое он все-таки может оказывать на всю токеномику МДАО. Ну, здесь вот я Роме передам слово, чтобы он более структурно вам рассказал, потому что это важные этапы, которые нужно знать. Вот эта этапность – это самая серьезная штуковина, которую нужно знать, работая с MDAO Maker и вот получая локации на ранней стадии. Вот эту этапность нужно вам знать на зубочек, где, что и как. И Рома вам сейчас все расскажет. Ну да, спасибо, Влад. Поехали. Давайте расскажем тогда по этапам, как принять участие. И еще несколько моментов я бы хотел там сделать сноски. Тоже, опять же, есть такая обратная связь. Я вот очень часто читаю, что у меня там, например, пишут все МДАО там в партнершипе. Я не могу участвовать, потому что все они в партнершипе. Ну, я бы рекомендовал в таких ситуациях разделять. Там, часть использовать в партнершипе, часть использовать для лаунчпада. Ну, то есть самое главное, то, что они и там у вас работают. Это уже хорошо, это уже как бы полезная история, да, потому что на большинстве лаунчпадов нужно просто как бы держать токен лаунчпада, и тебе будут падать аллокации. С этими токенами ничего не происходит. У вас есть возможность, тут поучаствовал, здесь отправил там, в партнершип, потом опять поучаствовал, ну, либо увеличивать количество MDAO, потому что цена как бы очень хорошая для того, чтобы этим заняться именно сейчас. Первое. Значит, начинается все с подготовки. После того, как мы взаимодействовали с проектом, мы от проекта получаем всю информацию, готовим для вас там презентацию с описанием проекта, команды, разлоки, вот все-все-все. И все размещаем на информационный сайт. Он информационный, он не функциональный, с ним нельзя взаимодействовать, там, подключать кошелек, все остальное. Это просто информационный сайт для того, чтобы вы могли ознакомиться с проектом. Очень коротенький description, описание мы добавляем в сам бот, когда организовываем, да, IVO. Но в целом я рекомендую все-таки переходить на сайт и изучать вот полностью все описание проекта, потому что там полноценно мы все раскладываем и описываем в презентации. Подготовка, она не требует никаких действий. Этот этап не требует никаких действий, это просто ознакомление с проектом. Смотрите, читайте, принимайте для себя решения. Там, не бегом-бегом условно, а у вас всегда есть время для того, чтобы там, сегодня, завтра или там, через один день почитать. Мы обычно на подготовку выделяем там, 2-3 дня. Дальше, второй этап, очень важный. Многие, кстати, пропустили этот этап в наших 2 предыдущих сейлах тоже, я так, многие писали там в поддержку, то, что я не нажал кнопку подписаться. Завели Марс, MDAO завели на кошелек, все сделали, там от 1000 завели, не нажали кнопку подписаться. Таких было тоже много. Система, к сожалению, она не учтет вас для розыгрыша аллокаций, поэтому вы пропускаете это IVO. Поэтому это очень важно. Когда наступает этап подписка, нужно просто зайти в кошелек, сделать там, нажать 2 кнопки, перейти в IVO доступные и нажать кнопку подписка. На этом этапе вам нужно на балансе иметь, значит, MDAO кратное 1000. Там от 1000. 1000, 2, 3, там, 4, 5. Вы можете иметь как сказать, не кратно 1000, но учитываться будет у вас объем именно кратно 1000. Дальше наступает этап удержания. Этот этап, он все время плавающий, то есть у нас нет какого-то у Влада нимб над головой. Вот, наступает этап удержания. На этом этапе он все время разный, то есть нет какой-то вот четкого определения, что мы там держим неделю, 5 дней, то есть всегда он будет разный. Объясню. Во взаимодействии с проектами разные сроки, там есть взаимодействия, разные сроки, которые мы фиксируем в наших софтах, в юридических документах, которые подписываем, и некоторые проекты нужно проводить как бы быстро, там, сейлы, потому что такие вот, к сожалению, да, условия. Поэтому если вы видите там удержание, например, не неделю, а там 2 дня, не пугайтесь, такое тоже может быть. То есть, значит, у нас какой-то есть сжатый срок для того, чтобы это IVO провести. Дальше, Влад. Угу. А у тебя звук выключен, Влад, кстати. И не можешь дальше переключить. Чтобы тебе не мешать, я хотел просто сказать, что размер баланса, вот это самое главное, еще напрямую влияет на количество билетов, поэтому там некоторые не отслеживают эту всю историю. Да, это там будет просто слайд подробный, я там поподробнее расскажу. Дальше, распределение билетов.
У нас есть формула распределения билетов. Она есть, значит, на странице технической документации по МДАУ. Кстати, многие, кто не заметил, у нас, значит, изменилась пагинация, добавилось очень много менюшек на сайте МДАУ. У нас там появилась и документация техническая, мы потихонечку как бы упаковываемся, там готовимся для различных там листингов и прочее. Вот, у нас появились, значит, там ссылки на гитхабы и все вспомогательные ссылки, которые вам могут быть полезно. И там тоже можно отыскать ту самую формулу, которую мы используем в распределении билетов. Ну, это чистый рандом, но с учетом того, сколько у вас количество МДАУ на кошельке. Потом происходит лотерея. Очень важный момент, то есть многие путают. Значит, распределение билетов. За каждую 1000 МДАУ вы получите один билетик. Это один билетик, который будет участвовать в лотерее. На выходе у вас получатся выигрышные билетики. То есть если вы, например, держите 10 тысяч МДАУ на кошельке, и вам дается 10 билетиков, ну, многие просто не понимают, это не значит, что вы на 10 билетиков можете купить. Это пока просто получение билетов, которые в дальнейшем участвуют в лотерее. И выигрывает вот ровно то количество билетов, которое нам нужно для того, чтобы закрыть аллокацию. Предупреждаю сразу же, заранее. Значит, следующий проект там будет довольно сильный тоже. Выигрышных билетов всегда мы даем чуть-чуть больше, чем наш объем по аллокации. Для чего мы это делаем? Для того, чтобы аллокацию как бы гарантированно мы могли ее собирать. На первом сейле мы сделали маленькое количество выигрышных билетиков, на втором чуть-чуть побольше, на третьем сделаем еще чуть-чуть побольше выигрышных билетиков. Поэтому прошу это учесть, и кто гарантированно хочет попасть, то нужно следить за сменой статуса, и как только появятся билетики, как можно быстрее их оплатить, потому что вы попросту можете не успеть. Дальше. Дальше этап оплата. Это все элементарно. Вам будет предложено оплатить. Заведомо придет уведомление о том, что у вас есть выигрышные билетики. У нас эти уведомления приходят, к сожалению, не всем там в течение 1 минуты, но в течение там 3-4 часов сервер рассылает по всем пользователям уведомления для того, чтобы остальные функции бота не страдали. Вот. Да, вы оплачиваете прямо внутри бота. То есть вам нужно пополнить USDT в той сети, в которой проводится IVO, и USDT перевести за аллокацию. То есть стоимость билетика все время у нас разная. То есть мы там можем устанавливать разную стоимость. Иногда это все согласовывается с проектом в том числе. Ну и дальше будет этап распределения токенов, который пока еще как бы его не было, но он будет. И этот этап чем интересен, то что этот токен проекта автоматически получает листинг в нашем кошельке. Вот, соответственно, будет возможность там, с этим токеном взаимодействовать. Даже если вы не выиграли аллокацию, вы там в дальнейшем можете потом эти токены там хранить, переводить. Ну, еще там потом свопы появятся, то есть и свопать тоже можно будет со временем. Но, вот, да, тем более в скором времени появятся свопы. Это будет полноценный, по сути, еще и биржа внутри кошелька. То есть можно будет любой актив менять на любой актив. И еще невзирая, все еще добавится, припудрится все это кросс-чейном, где можно вообще невзирая на сеть. В общем, кошелек станет полноценным дексом. Да, у нас очень большие планы. У нас есть планы по тому, чтобы сейчас выстраивать отдел, который будет взаимодействовать с авторами различных каналов, чтобы можно было на базе МДАО делать там платные подписки на каналы, делать там различные секреты. Ну, то есть мы сейчас начнем делать прям полноценный бездев, но до этого нужно провести, я уже говорил, да, такой некий рефакторинг, потому что очень много функций, нужно сейчас код оптимизировать, все подправить, и после этого наращивать основные такие функции, которые у нас появятся, это там, значит, покупка крипты за фиат в базе бота, и плюс подключение к Web3 ресурсам через бот, это тоже очень классная штука. Вы сможете с кошельком, с нашим кошельком подключаться к ресурсам по QR-коду просто на сайтах. Вот. Так, ну да, это отошли уже немножко. Мы, кстати, потом можем как-нибудь вообще за хорошую традицию взять, проводить периодические эфиры по продуктам. Вот, рассказывать. Надо делать. Про этапы, я думаю, да, то есть на самом деле кошелек, он достоин прям отдельного эфира, даже не в рамках лаунчпада. Вот, окей, дальше. Ну, дальше, соответственно, получение билетов. Да, это я уже рассказал. Там очень важный момент. Каждая 1000 МДАУ на балансе дает один билетик. И вот здесь давайте поподробнее на этом слайде еще раз остановимся и посмотрим. Значит, участие от 1000 МДАУ на балансе. Каждая 1000 – это один билетик.
Но если у вас от 10 тысяч МДАУ, то есть некий мультипликатор успеха, который увеличивает ваш шанс на выигрыш. Это небольшой такой мультипликатор-коэффициент, который подкручивается в формулу, и у вас чуть-чуть больше шанса, нежели тем, у кого, например, 9 тысяч МДАУ на балансе. Да? Поэтому, ну, я знаю, у многих там есть, у кого-то 8, у кого-то 7. Если вы до 10 условно там доведете хранение, то у вас будет чуть больше шансов получения этих билетиков. А дальше следующее – это 25, и следующее – 50. Чем хорошо 50? У нас есть крупные держатели. 50 хорошо тем, что один гарантированный билет вы получаете точно, а остальное – это все билеты, которые участвуют в аллокации. Ну, вот у меня есть ребята, друзья, знакомые, которые у нас участвуют в сейлах, у кого больше 50 тысяч МДАУ, и ну, в среднем, говорят, там у них по 10, по 12 билетов, иногда даже больше чуть-чуть выпадает. Вот. Это уже такая приличная аллокация, потому что я в свое время помню, когда участвовал на DAO-мейкере, еще там в пике, еще до того, как это было хайпом, и я очень сильно радовался, когда мне выпадала аллокация там на 1000, на 1500 долларов. Обычно это там на 150, на 200, вот, а тут на 1000, на 1500. На 150, на 200, на 50, на 20. Да, да, на 50 иногда, да, иногда на 20 вообще. Вот, иногда прям выпадает прям хорошо. Но, опять же, это все должно быть в рамках вашей общей инвестиционной стратегии, то есть, как вот Влад рассказывал про 20%. Почему вообще эта цифра? Потому что все-таки это долгие деньги, вы должны понимать, это долгие инвестиции, которые замораживаются. Это не оперативная как бы рыночная покупка и продажа, когда вы зашли в рынки там и завтра уже можете зафиксировать. Нет, это вот как раз зерна, которые нужно сеять, поэтому мы рекомендуем 20% вашего портфеля вообще каждому провести ревизию. То есть я уверен, что многие даже, в принципе, не считают, сколько у них там есть для инвестиций, вот, не знают своих 100%. Вот. Но я всем рекомендую определить свои 100% и четко распределить. Вот там у меня есть стратегия. 20 на эти монетки, там 50 у меня на рыночные, есть там еще 10 там на долгосрочные, ну и таким образом. Но это тоже целая отдельная тема для эфира. Вот. Тоже надо провести. Да. Вот. Ну что, можем тогда дальше, да? Здесь понятно, наверное? Да, конечно, понятно. Да. Давай дальше. Гарантированную аллокацию хотите, вот 50 тысяч МДАУ, пожалуйста, в пути, плюс 40% мультипликатор успеха. Вот это цель, куда надо стремиться. Вот это прям очень важный слайд. Да, смотрите, да, дефляционная модель. Мы сейчас, в принципе, вот в каждом продукте, который выпускается на базе МДАУ, мы трудимся над такой главной задачей. Эта задача, она стоит во главе каждого вот, значит, угла, да, нашего продукта. На лаунчпаде тоже предусмотрена дефляционная модель. У нас есть 10% комиссия, которая берется с пользователя, и 50% от этой комиссии мы отправляем на сжигание. Очень важный момент. Смотрите, когда мы говорим про сжигание существует двух типов. Первый тип сжигания – это когда накопленный МДАУ через какие-то партнерства или внутри продуктов мы берем и сжигаем. Вот это сжигание, оно не сказывается в текущий момент на изменение цены, потому что нет покупки, но оно сказывается на сокращение циркуляции. Ну, вот очень хороший пример, например, допустим, наше партнерство с DexPorts. Мы пополнили ликвидность, дальше устроили там интересный гиф, люди поучаствовали, значит, заработался какой-то объем Марса, мы весь этот Марс взяли и сожгли. Изменилась цена? Нет. Но исчез ли Марс? Да, исчез, и его становится все меньше, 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 меньше. Второй момент сжигания – это сжигание через покупку. Если говорить, например, про продукт Автофарм, там сжигание происходит ежесекундно, ну не ежесекундно, там раз там в какой-то период времени, когда обновляется, передергивается контракт, когда происходит компаунд, каждую секунду автоматически какой-то объем небольшой Марса, он сгорает. Да, объем пока небольшой, потому что у нас там небольшой ТВЛ, из-за того, что были проблемы там с панкейком, панкейк изменил все свои смарт-контракты. Те, кто за нами давно следят, вы помните, как у нас в пике почти 3 миллиона, 2,5 миллиона было ТВЛ, когда мы проводили там совместные АМА-сессии с проектами, с большими, с крупными. Вот, то есть сейчас будем, как бы у нас там есть стратегия, как все это дело сделать гораздо интересней, вот, об этом тоже, наверное, отдельный потом эфир, у нас уже 3 эфира набралось. Вот, поэтому я просто хочу, да, сконцентрировать внимание именно на сжигание через покупку. Здесь сейчас пока это не автоматизировано, мы с вами провели 2 сейла, значит, провели 2 сейла, у нас есть сбор, и мы не сжигали это автоматически. Ну, а вообще в будущем это будет автоматически. Билетик оплатил, сожглось. Билетик оплатил, 50% сожглось. Это будет большое количество. 50 вам?
Почему 50? Ну, так строится экономика. То есть мы 50% это наша как бы команда, это аналитики, это все, вот, кому мы платим зарплаты, кто взаимодействует. И 50% это сжигание. Ну, это вот, чтобы пользователи поняли просто, почему 50. Потому что за Да, этой да. всей штуковиной стоит инфраструктура большая, люди, семьи, дети и все такое. Да, да, конечно, конечно, это все нужно поддерживать, это нужно как бы... Но мне по математике вся эта история очень сильно нравится. То есть смотрите, Очень сейчас крутая. мы собираем с вами небольшие аллокации, там по 75, там по 100 тысяч, может. Вот, когда рынок развернется, у нас будут уже большое количество там пользователей, большое количество кейсов. Вот, чеки будут, сборы будут там по 250 и выше, как собирают большие, хорошие, крупные, да, лаунчпады, там некоторые по миллиону собирают, по полтора. Это совершенно другая комиссия, это совершенно другое влияние на цену токена. И у нас просто в чем преимущество, то что у нас утилити как бы не внутри одного продукта завязано. Ты там сегодня нету сейлов, ты взял, вытащил токен и положил его в партнершип, тебе там он там что-то нагенерил, да, вот, и таких продуктов их будет только больше, их будет только прибавляться. Там, где есть дефляция, там, где есть как раз сжигание. Вот, очень часто бывает вопрос, а зачем так вот много сжигать? Вот вы много сжигаете. Вы поймите, что наступит момент, когда Марс будет стоить дороже, сильно дороже текущей цены. И когда мы, например, на сжигание будем отправлять, вот сейчас, если мы с вами отправим там 10 тысяч долларов на сжигание, это будет почти 100 тысяч Марс, да? Вот. Но если Марс будет стоить там 10 долларов условно, то мы будем 10 тысяч отправлять на сжигание, мы только 1000 будем сжигать. Эти же количество сжигания всегда будет уменьшаться со временем, потому что курс будет расти. И наступит момент, когда вот будет такой сбалансированный курс и большая потребность, большой спрос на токен. И придет еще такой момент, когда его сжигать не надо будет, когда это все будет штука разогнана. Тогда вот с этой прибылью, которая формируется, это же по сути прибыль формирующаяся, которая просто сейчас идет на поддержание токеномики. А когда-то придет момент, я надеюсь, что доживу до этого времени, вот, ну, точно придет, когда эту прибыль надо будет придумать, как распределять вот, на пользователей. Надеюсь, мы придем к этому быстрее, чем кажется пока. Пока кажется, что это такая длинная дорога. Ну, оно все, знаешь, я верю в то, что все произойдет на самом деле очень неожиданно и резко. Да, и тогда, когда надо, так всегда происходит. Да, от большого как бы успеха отделяет всегда лишь момент. Вот. Важно просто, как долго ты трудишься для того, чтобы этот момент случился. Вот. И как поступательно ты трудишься. Делаешь, может быть, одну и ту же монотонную работу, но постоянно, бесперерывно. Вот, поэтому... Невзирая на дождь и снег, мы так трудимся на самом деле, потому что у нас формируется большая экосистема, и кто бы что ни говорил, мы прошли огромный путь, вот, натаскали в нее большое количество продуктов, вот, сформировали самое большое сообщество на данный момент в СНГ, это точно, на 100%, что оно самое крупное. Все, продукты все есть, сейчас они будут появляться потихонечку, потому что огромный труд сделан. Сформированы, наконец-то, отделы, которые на саморегуляции находятся. Вот, в компании работает больше 200 человек, которые трудятся над всей этой петрушкой. Вот, поэтому успех, он точно будет. Вот, во время вот этой всего кризиса мы людей не увольняем, а только набираем. Вот, ликвидность есть. А ты еще на прошлом сайте еще хотел провести небольшой ивент. Давай. Только давай, знаешь, какой ивент? Вот я тебе сказал, что 50% типа мы сжигаем. Вот с этих сейлов, которые прошли у нас, давай сожгем 100%. Вот, да, на самом деле, да, мы тут разыграли сценку, мы приняли это решение уже. Мы решили с 2 прошлых, сейлов сделать как бы сжигание, провести сжигание и сжечь 100%. Вот, поэтому прямо сейчас мы будем это делать. Это сжигание от сейлов, чтобы понимали. Вот вы, когда покупаете аллокацию, 10% комиссия. Вот, 50% от этой комиссии идет на поддержание команды, другой идет на откуп. Откуп. Это не просто сжигание от пула, вот как, например, в Декспорте. Оно на долгосрок влияет, в моменте не влияет. А откуп, такие как в фарме, есть в лаунчпаде, это все в моменте влияет. Куплена аллокация, сожглось, купился Марс, он сначала купился МДАО, и потом только на адрес, на дет-адрес отправился, на мертвый адрес.
Вот сейчас Рома это делает в прямом эфире. Да. Так, сейчас дай телефон открою. Этот Dex Tools. Ой, вот, кстати, ты видел, как крутой вот фарм стал? Вот фарм стал покруче, чем Dex Tools даже. То есть мне там намного удобнее стало смотреть. Да, люди теперь пользуются. У нас, по крайней мере, даже в инвест-клубе вот все скидывают ссылки теперь не на Dex Tools, а на вот Farm, потому что там гораздо удобнее. И графики, Да. графики четкие, быстро строятся. Графики быстрее, видел? Графики быстрее там Да. строятся. Так, мне Эй, пока... Махмуд, подвигай. Ты знаешь, что самое интересное? Мне кажется, наш эфир с тобой, он просто чуть-чуть распампил токен, у меня не прошла транзакция, потому что курс растет. Так, курс растет. Курс растет. Ну вот, Пусть еще подрастет. из-за того, что вы мне, подняли курс, придется сжечь чуть-чуть меньше Марса, чем планировалось. Так, сейчас. Да, вот фарм огонь вообще. Он стал, и поиск клево работает. Значит, набрал НДАУ сразу. Видно все. Я сейчас в канал закину, кстати. Да, вот фарм красавчики. Тоже в рамках TTM Group продукт. Он очень крутой. В канал отправил ссылку. Да, свечка, кстати, пошла. Рома, это от тебя свечка, нет? Ну, у меня получилось пока только на часть. На всю сумму не проходит. Нормально. Эх, круто. И в такие моменты сердце радостью обливается, потому что, блин, столько сил потрачено. Когда-нибудь эта штука будет лететь. Ну, ты знаешь, просто если чуть-чуть осталось, здесь чуть-чуть осталось, чуть-чуть на самом деле. Вот прям газануть еще. Каждый продукт, если будет подпитывать экономику там, на, не знаю, на 50 тысяч долларов через покупку МДАУ хотя бы, вот, это будет уже очень-очень хорошо. Ну, что, у нас есть как бы среднесрочные, долгосрочные там цели? Да, вообще расписано, как все понятно. Слушай, мне знаешь, что нравится? То, что это прям вот еще можно будет ответить, типа, чем обеспечен токен. И ты просто берешь, показываешь. Вот, пацаны, контракты. Смотрите, как продукты откупают его. Жадно. Да. Слушай, я смотрю сейчас вот Farm. Нормально там свечку кто-то нарисовал. Это не ты уже купил что-то, нет? Так, ну я, по-моему, сейчас скажу. У меня пока только... вот у меня 2 транзакции прошло. Сейчас будет еще 3. И потом на дет-адрес. Ссылочку мне кинь в личку и в канал. Ну это я уже после эфира тогда. Ну, то есть, как бы это после эфира тогда тебе скину, тогда отправишь. Я сейчас пока откуплю, и потом сразу же с сжиганием. Вот. Ну, давай тогда последний, вот слайд. Ну, давай. Там еще, наверное, можно просто пообщаться. У нас по времени-то, я думаю, минут еще 10-15 есть. До 12 центов дорос уже. Круто. Ладно, погнали дальше. В принципе. Так, перспективы токена мы сказали, ну, по сути. Но вообще еще, если так, я могу еще раз повторить. То есть, во-первых, офигенно интересная цена, то есть, которая явно ниже нашего так называемого IDO и приватного раунда, который был. Вот. Продуктов, которые делаются дофига. Из рабочих уже вы видите Mars DAO Wallet и MDAO Maker, которые влияют на токеномику путем покупки MDAO, сжигания. Есть Автофарм, есть сторонние продукты в экосистеме, такие как, например, Dexport, партнерство с ними, которые тоже на долгосрочные цели влияют, удаляет, по сути, Марс с рынка. И сейчас под капотом еще полно всего, что делается. Есть децентрализованные индексы,
который сейчас вот в процессе головоломки, вот, который мы там делаем, продукт взорвет. Да, я могу даже чуть-чуть, я бы даже хотел бы тут немножко поподробнее рассказать. Да, может, давай сделаем сначала, или расскажи. Не, я просто вкратце вообще, я без подробностей. Ничего. То есть, значит, идея следующая, сделать вот именно... Мы, на самом деле, эти индексы давно напилили как бы в одной сети. Они у нас запущены в одной сети. Но начали копать в сторону там кросс-чейн истории и нашли решение, как делать кросс-чейн индексы, но только централизованно. А мы хотим как бы все это дело сделать децентрализованно. Поэтому у нас как бы ушло на это как бы время на разработку, и там в текущий даже момент мы занимаемся этой разработкой. Просто хочу сказать, насколько сильно это будет влиять именно на MDAO. В некоторых индексах, во-первых, MDAO будет включен в индекс, это понятно, что он будет покупаться. Но самое главное то, что пользователь, когда покупает индекс, будет фиксироваться его цена покупки, и в момент продажи будет фиксироваться его доход. И от части дохода будет откупаться и сжигаться Марс. Вот. А у нас по индексу взаимодействие будет не только с B2C клиентами, с розничными, а еще взаимодействие с большими крупными фондами, которые традиционные фонды, но они хотят там часть портфеля перевести в крипту. Что им делать? Инвестировать на ранней стадии в продукты? Да у них не получится, потому что просто как бы, чеки маленькие, а у фонда суммы как бы большие. Поэтому им нужно составлять индексы для их пользователей, индексы хороших рыночных активов, у которых большая ликвидность. Вот, соответственно, и там мы будем использовать, значит, историю высчитывания профит, и часть профита будет забираться в виде DeFi и покупки и последующем сжигании MDAO. Но кросс-чейн децентрализованных индексов еще не существует, то есть пока никто их не сделал. Я могу скинуть пару вариантов, где есть мультичейн индексы централизованные, децентрализованных пока нет. Вот. Но нужно будет отнестись с пониманием, это средство, это ликвидность, вот, к которой нужно будет подходить значит, внимательно, и нужно будет провести очень большое количество аудитов. Поэтому время, к сожалению, мы не можем запустить это быстро, потому что большая ответственность. Да, я отвлекся, Рома, извини, ты все правильно рассказал. Я просто по автофарму что-то залип. Я смотрю, там прям видно, сколько продаж, сколько покупок. Все так удобно сделали, чуваки. Очень сильно эволюционировали, я что-то отвлекся от проекта. Молодцы. Да. А DeFi индекс – это вообще взрывная пушка, особенно тот, который делается кросс-чейн. Это Рома еще, не знаю, ты рассказал про корпоративных клиентов, которые можно привести на эти возможности. Это совершенно другой ТВЛ. И вот такой вот ТВЛ способен очень до хрена Марс упаковать. Вот. И, короче, все будет хорошо. 100%. Поехали. Токеномику, Ром, давай пробежимся. Много часто про нее спрашивают, про эту токеномику. Да, давайте быстренько, пробежимся. То есть как она у нас изначально выглядела, да, у нас были там приватные продажи, у нас был whitelist, в общей сложности это было 10%. Вот, у нас есть там часть токенов, как бы выданные на ликвидность. И причем у нас, кстати, очень большое количество, если кто следит за нашими кошельками, то вы видели, что у нас порядка 7 миллионов Марс лежит на кошельке в ликвидности. И мы его еще никуда не используем. То есть когда мы будем листиться на других биржах, это вы сразу от текущей циркуляции просто можете взять и 7 миллионов отнять. Вот. А дальше комьюнити раунд 15% и стейкинг 55%. Здесь хоть хочу обратить внимание, то, что 70% это в течение вот этих 2,5 лет, пока мы развивались и доходили до полной эмиссии, были вознаграждения держателям. Поэтому каждый раз, когда мне говорят про то, что есть те, кто купили там за $1, да, я понимаю, они купили за $1, но в процессе им еще было напечатано там 100 с лишним процентов, значит, Марса. То есть если они с самого начала купили за $1, это значит то, что им напечаталось еще ровно столько же Марса. Поэтому справедливая цена для нашей сбалансированной экосистемы, когда вот мы считаем, что мы сбалансированы, это где-то 0,4. То есть почему мы для себя ставили цель дойти до полной эмиссии и залиститься не ниже цены 0,4, но при этом полностью как бы перестроиться в мир DeFi, да, на контракты со всеми аудитами и со всеми делами. Мы достигли этой цели.
Вот. И сейчас, по сути, вот начинается сжигание, начинаются запуски продуктов, у нас растет наш социальный капитал по комьюнити, по партнерам, с которыми мы взаимодействуем. Вот. Я думаю, что мы скоро как бы вернемся, да, к этой справедливой цене, а уже потом начнем тогда как бы рост. Вот. Ну и важный момент, на который я вот тоже всей команде говорю, что за этот период, пока мы запустили MDAO, вы можете посмотреть, какой объем прошел торгов через биржу. Объем торгов, а при этом цена увеличилась, может быть, ну, чуть-чуть меньше, да, цена почти не изменилась, ну, условно, да, там двигалась вверх-вниз, вверх-вниз, а объем торгов прошел большой. Что это значит? Это значит то, что, по сути, ну, большое количество рук сменилось. Большое количество людей продали, и кто-то купил. Тот, кто купил, для него это сейчас точка старт. Это важно. И вот этот период, который сейчас, вот он очень долгое время длился, это период смены рук. Кто-то купил, кто-то продал. Вот, поэтому мы на неком сейчас пороге стоим, да, на этапе уже как бы дальнейшего нашего развития и роста сообщества. Резерв системы 3%, это тоже 3 миллиона токенов, он не использовался. У нас есть тоже кошелек, в принципе, вы можете зайти в описание на нашем сайте, в док, в разделку, и там все есть ссылки на все кошельки, и все кошельки нашей системы, которые мы используем. Токены команды у нас под локапом на 2 года вперед, ликвидность мы тоже всю, она у нас под локапом, мы ее залочили, которая торгуется на панкейке. Вот, тоже все максимально прозрачно. Ну и все, на сегодняшний день, то есть мы вот занимаемся с вами как бы сокращением циркуляции и выстраиванием продукта, которые будут подпитывать экономику, значит, созданной инфраструктуры, которую вот мы создали. Что, поделимся что-нибудь, может, такое заранее, что ли? Про листинги на централизованных биржах могу рассказать. Нужно, из-за того, что мы все на дексах, вот, и раньше был какое-то такое, не очень хорошее слово могу выругаться, дрочилово со стороны команды на дексы, я сам был сторонником дексов, только дексов, децентрализация, то сейчас как бы особо уже пофиг стало, понимая, что с миром происходит и в рынке. Поэтому пришло время идти на централизованные биржи, и в скором времени мы появимся на централизованных биржах, на хороших, вот. Не буду пока говорить никаких, иначе вылетим из NDA истории. Вот так. Да, ведем диалоги. Вот, надеюсь, что как бы все будет окей, да. Ну, на самом деле... Про лояльность, про платформу лояльности еще можно, наверное, рассказать. Или тоже не стоит заранее? Да, мне можно вкратце, в принципе, сказать, что есть, да, такое у нас. Ну, окей, короче, готовим такую вещь из-за того, что много контактов, сами знаете, я знаю этот рынок вдоль поперек, криптовый. Рома тоже, сейчас мы тем более разделились, он в одном месте там копает, перекопали там всю Европу в поиске партнерства и тому подобное, очень интересно все. Что будем делать? Будем делать платформу лояльности в рамках, помните, как и на старте пропагандировалось. Марс – это такой клей, это токен сообщества. Вот надо придать ему эту еще дополнительное value для сообщества. Поэтому делается платформа, куда вы будете приходить, коннектить свой кошелек с марсиками. Он будет проверять, сколько у вас MDAO лежит, когда лежит, долго ли, и давать вам возможности, которые вы можете заклеймить. Скидки, бонусы на продукты, на поездки, на билеты, на машины, на то, на сё, короче, от наших партнеров. Этих партнеров вагон и маленькая телега, рестораны, и пошло-поехало. Короче, система лояльности целая, полноценную будем делать. Просто как бы можно начать с простого, понятно, там потом можно масштабировать, но у нас первоначальная задача такая стояла, что нам нужно сделать как-то так, чтобы держатели MDAO получали профит. Дешевле путаешься, держишь дешевле в инвестклубе, держишь дешевле в группе. Да. Поэтому сейчас будем делать такую штуку, некий такой кросс-платформенную историю, где вы можете получать и скидки, и обратно, скажем так. Если там, допустим, пользуетесь продуктами, то есть какие-то, по MDAO, может быть, будут какие-то либо дропы, либо еще что-то. Сейчас вот продумываем, расписываем, как это будет взаимодействовать. А так из ближайших, на децентрализованные индексы сильно сейчас прям упор. Очень хотелось бы в этом году запустить их.
Да. Вот. Ну И и что, да, знаешь, в чем и партнершипы, ребята, не забывайте, потому что сейчас вот выйдет, я не знаю, вышел или нет, там, значит, партнершип с Revalent, это тоже проект большой, это международный проект, интересный. Текущие запущенные, они не менее интересные. Я вообще считаю, что, например, неоправданно мало внимания к Thunderland, тому же самому, очень серьезный проект с серьезными тоже ребятами и инвесторами. Вот, понятно, там есть, ну, немного у вас есть как бы геймеров, там, те, кто любит играть, но, по крайней мере, как бы поучаствовать там в проекте, последить за ним, к тому же он уже и рыночный, уже торгуется, тоже бы обращал внимание и активно бы участвовал в партнершипах. Даже если вы можете немного Марса разместить в партнершип стейкинге, у меня убедительная просьба, хоть даже немного, обязательно размещайте, потому что это очень важно для нас, да, это важно тоже вовлечение. это важно Мы, для дальнейших продуктов, проектов. Конечно, конечно. То есть, смотрите, аудитория должна понимать, мы с таким же успехом могли бы просто рекламу продавать вот, среди сообщества. Но мы, как альтруисты, да, мы сказали, что у нас нет никакой рекламы, у нас есть только вот, вы можете только вознаградить наше сообщество. Если ему будет интересно, вот, то мы можем как бы рассказывать про проект. Проект приходит к нам за помощью, мы проводим мама-сессии, мы делаем различные погружения, аудиторию погружаем в продукт. Мы ничего с этого не получаем. Мы все токены, которые нам дает проект, мы раздаем нашим держателям. Вот. А это миллионы, мы могли просто забить на это болт, вот, продавать им рекламу, и все. И был точно так же. Мы все это Да, отдаем сообществу. То есть вот есть эти тоже все токены, система скоринга. 50 тысяч Есть долларов. система тоже скоринга. Также проекты мы смотрим, изучаем, там, с командой знакомимся, вот, продукты изучаем. Мы часто там требуем там гитхабы посмотреть, чтобы убедиться, там, на каком этапе как бы, развития проекта. Там Вот. вопрос есть, вам интересный. Там Да? вопрос, с какой даты у команды доступ к своим 5%. Надо еще скинуть ссылочку. Мы тут токены команды локнули же на декрипте, да? Я не помню точную дату, но вы можете зайти, опять же, в наш раздел «Документы», найти там, значит, Короче, если ссылку вы на... думаете о том, продавали мы свои токены или нет, нет, не продавали. У нас вообще очень сильная такая лояльность к всему тому, что мы делаем. Как сегодня мы ее опять показали. Сожгли все 100% заработка от MDAO-мейкера. Вот. Хотя такого делать не должны были, потому что команду придется финансировать. И также здесь. Такая же история. Твои токены мы не трогали. И все в документации описано, где локнуты эти токены, где локнута ликвидность. Ликвидность никак тоже забрать невозможно. Здесь полностью прозрачная история. Читайте документацию. Вот. Не надо рождать... еще знаешь, про какие вещи хотел сказать? Не надо искать черные кошки там, где нет. Вот в этом проекте черной кошки нет. Очень много работы проведено, делается. Все будет сделано. Так или Да, да, иначе. то есть, нам на самом деле ничего не нужно, у нас все есть. Вот. Нам только нужно вовлечение максимальное вовлечение комьюнити. Вот. Это самое основное, в принципе, что может быть. Потому что мы весь этот потенциал, мы его, как сказать-то, не продаем там в своих интересах, а мы этот потенциал используем в интересах развития системы. Вот. И как бы финансовое непосредственно отражение на системе на самой. Вот. Потому что я еще раз повторюсь, мы как бы не в чистом виде криптовалютные ребята. Мы традиционные предприниматели. Мы с Владом бизнесом занимаемся с 2012 года. Вот. Поэтому мы деньги давно зарабатываем, все в порядке. Вот. Самое главное, что мы умеем это Говорил об делать. этом. Да. Я же говорил, что на Porsche я ездил и до Марса, и до крипты. Ну, образно. И ты также. Ну, то есть это... Нет, тут очень важно, потому что просто это важно понять. Рынок динамический. Вот когда с рынком все плохо, на рынке остаются компании, которые умеют зарабатывать. Я знаю, что многие из вас там не понимают, например, там, или там, ну, как бы не понимают, там, зачем, например, настольные игры выпускаются, продаются, там, зачем Академия параллельно так активно пиарится, продается, зачем другие какие-то продукты продаются. Ребят, это как раз-таки это вот тот там кэшфлоу, который помогает. У нас очень большая команда, у нас почти 200 человек вместе с модераторами по всем сейчас направлениям, которыми мы занимаемся. И если у нас есть как бы такая возможность такую команду там содержать, поддерживать и еще там новые продукты запускать, вот, то в любом случае как бы мы все доведем до конца. Так что так. 100%. Кстати, там, Ром, знаешь, что в чате видел? Типа, зачем нам это нафиг Академия, она не влияет никак на МДАО. Это только невнимательные люди. Мы показывали, как это влияет. То есть за полгода там прибыль, которая у нас сформировалась, помимо, естественно, костов, там, зарплат, все остальное,
какой-то процент от прибыли. Мы откупили Марс, сожгли со всего ТТМ Групп. То есть в ТТМ Групп у нас сегодня Академия, Инвестклуб и игра настольная. Что у нас там еще-то есть? Ну, из того, что деньги приносит, наверное, вот это все, что... Да, игра ТТМ Банк, игра такая настольная, обычная, которая сейчас перезапустится. Ну, то есть что-то, понятно, что-то получается, что-то не так получается, как хотелось бы, что-то совершенно не получается. Но это нормально, эти процессы. Вот, ну что, я побегу. Влад, ты как? Я уже по времени. Давай, Ром, буду тебя отпускать, и сам тоже. Я уже в телефон начинаю залипать, мне там уже куча сообщений пишет по другим там всяким вещам. Что, обнимаю тебя. Да, спасибо. Всем спасибо большое, вот, кто был на эфире, и надеюсь, мы тогда там возьмем... Давай, знаешь что, давай почаще что-нибудь такое делать. Вот, я имею в виду, что проводить, рассказывать. У нас есть что рассказывать, есть что показывать, есть продукты даже интересные. Я вот сейчас, на самом деле, в процессе даже в Атофарм подзалип. Круто. Ладно. Все, господа, пока. Давай. Все, пока. На связи всем.